23 роки. заступник командира батальйону. Капітан Я Я Яро. На провокації противника не вести прийом. Стрельнуло. Давай. І бути дійсно першим батальйоном. Не тільки сиплесь. А першим у всьому. Всі так Сейчас настроєння А попадання попасть? Это ваше поколение, покоління, не моє. Це... <рес> <рес> моє от покоління, скажімо так, воно не бачило от тої служби в армії, скажімо так, мирно. ми тільки бачили бойову армію. І це було, скажімо так, я думаю, підґрунтям для розвитку нашої армії. З... Навіть думаю, вищий ніж стандарт атанту. Є така професія захищати свою батьківщину. Тобто наш прямий обов'язок і його потрібно виконувати в першу чергу. Сподівання найкраще. Це фотографія офіцера Андрія Кизила. 29 січня його вбили в Авдіївці. Подивіться йому в очі, пане російський посол. Його вбили ваші нападники з вашої зброї. Наші люди вшановують пам'ять своїх загиблих на колінах. Принципіальний чоловік був хотів змінити армію. Жив солдатами в бліндажі, Я помню дуже бліндаж. Собака у нього циган така була чорна, велика, любима. О нього постоянно Ну, по-хорошому. Андрюха был всегда жизнерадостный, у него смех классный был, ну, громкий такой. Если Андрюха начинал смеяться, у него это заходило, и потом все начали мерзать, потому что остановить его было невозможно. Каждое утро нас задал было своим бегом. Он малой был и очень любил бегать он, ну, с утра, и он очень хорошо бежал. Так, он был простой, честный, за людей дуже переживал, за своих хлопцев. всегда был позиции обходил. У Андрея на самом деле такое настоящее понятие офицера. Он никогда не курил, не пил. В любых условиях он всегда выходил чистый, как бы там не было погодных условий, он всегда застегнут, подтянут. Никогда не сдавал заднюю, никогда, ну, то есть не боялся. Прежде чем что-то сделать, над этим думал. На первом плане у него был, конечно, солдат, а не БМП там или еще что-то. Когда в 15 году мы шли на Белогаменку, он построил нас, роту, и говорит, мужики, я вам я перед вами, говорит, готов на колени стать. Говорит, вы мне в батьки годитесь. Говорит, и мы его не подвели. Андрею никогда не будет забыть солдатам. Никогда, потому что дело не только хорошее. Спасибо большое ему. Спасибо большое семье, его отцу, маме, что воспитали такого офицера. Ну, не уберели, извините. Это было где-то в полпятого утра. Моим пост начинается с четырех. Это Брама называется пост. Я сижу вот там вот сразу, где колеса. И наблюдаю открываю ворота. Два разрыва на дороге. Чувствую, что это приближается. Один же ближе, потом еще ближе. Я ухожу вот сюда, вот за вот эти остатки шин. Падаю на живот. І тут накрывает браму. Машина була села. Це машина орла замкомбата, який погиб 29-го, 200-й.